Всем привет! Давненько не выбирался я на рыбалку. Ну, я выбирался, но как приезжал, и погода становилась все хуже. И один раз даже выходил на воду, но доплыл вот до острова и развернулся и домой поплыл, потому что, ну, вообще нереально было. Ветер был сильный, то есть порывами прям такими, что волна, как обычно здесь, в лодку залетала. Я уже на низком старте. Надеюсь, сегодня нормально порыбачить. Сегодня, правда, ветерок, но вроде как без порывов, то есть просто небольшая рябь на воде. И я думаю, что-нибудь да получится. Но, наверное, это не точно. Потому что клюет сегодня, завтра. Ой, не, как там? Клюет обычно, клювало вчера, клюет завтра, но не сегодня. Вот. И как закон подлости. Ну, не знаю, может, сейчас уже ночами даже мороз иногда бывает. Я думаю, рыба активна, как никогда. Лист уже начинает падать с деревьев. То есть все, осень. Уже сегодня 2 октября. Так что, думаю, щучка сейчас кушает перед льдом, набирает свои запасы. Все. Всем приятного просмотра. Подписывайтесь на канал, если вдруг не подписаны. Скоро будет зима, лед. Рыбалка будет намного лучше. Вот. Ладно, всем приятного просмотра. Я погнал. Опа. Что-то сидит. Щучка, наверное. Но клюнула с каким-то подбросом непонятным. Судачок. Хороший судак. Тише. Опа. На вертушечку. Судачок. Хороший судачок. О, отцепился. Не знаю. Ох. Оп. Засранец какой. Не знаю. Блин, тише. Мирный судак нет. Вот такой вот красавчик. Но я его, наверное, отпущу. Пусть подрастает. Так. Здесь, наверное, надо сделать. В общем, дела обстоят сегодня так же, как и я ездил 2 недели назад. Поднялся ветерок. Там вот вообще волна огромная, 100% вообще. Буду, наверное, вот сейчас вот так вот здесь по местности искать рыбку. Больше ничего не клюнуло. Пробовал, ничего не клюнуло. На днях купил такую вот, наверное, одна из самых популярных блесен в Финляндии. Кулусама, профессор 2. Не знаю, посмотрим. Клюнет на этого профессора что или не клюнет. Да, играет он, конечно, вообще отменно, но с полетом вообще у него какая-то беда. Плохо летит очень. Ну, хотя, может быть, из-за ветра то, что боковой ветер, но играет он вообще супер. Наверное, там что-то случилось, ну, так и понял. Ну вот как рыбачить? Куда я вот на своей вот этом поджопнике, блин? В такую волну вообще нереально, просто нереально. О, болтает. Туда, если, наверное, сейчас выйти, так, блин, вообще пипец. Ой, погода все не хочет вообще мне попадаться идеальный для рыбалочки.
прям ну совсем не хочет. Ох, я не знаю, видно вам, нет, там стая уток какая огромная летит вообще. И они сейчас все приземлятся на воду. Там, я в том году помню. Вот этот весь пятак просто весь в утках был. Я все от ветра прячусь, потому что у меня вообще нету выбора. Вот они летят все зимовать в теплые края. Интересно, видно вообще, нет? В общем, план такой у меня созрел. Сейчас, наверное, просто вот так отпущусь по ветру. Пусть меня тащит в тот берег. И буду просто кидать. Вот, я чуть-чуть выплыл и все, и сразу ветер задул. Но не везет мне на погоду. И буду просто кидать, да. Может, что-то клюнет. Но я в этом сомневаюсь. Но будем пробовать. Выбора нет. Хотел, конечно, сегодня за форелью поехать. Вот лучше бы надо было бы за форелью, наверное, ехать. Удачку попытать, так сказать. Сейчас буду просто на вертушечку обкидывать. Здесь, кстати, перекат такой хороший. Здесь не глубоко, а вот по правую сторону вот этого камыша уже хороший перекат. Там уже поглубже. Да, хотел сегодня подальше плыть. Вот где я в том году с той стороны поймал щуку. Такую более-менее, типа около 3. Ой, в том году, этим летом. Хотел вот в ту сторону и плыть, но видать не судьба мне этой осенью отловиться. Хорошо, но что поделать. Но как-то, короче, так сегодня вообще печально. Все как получилось, как в прошлый раз. В прошлый раз я тоже снимал, и ветер поднялся, волна, то есть вообще. Сегодня абсолютно такая же картина. Вот, наверное, больше не буду на лодке рыбачить в этом году уже. Наверное, буду так просто там в каких-нибудь маленьких ламбухах, в болотистых таких озерах просто ходить, да, удовольствие получать. Но если, конечно, попадется денек такой, что совпадет выходной и плюс-минус вот такая погодка, чтобы не было ветра и озеро спокойное было, то, конечно, приеду. А так вообще никак. То есть вот я порыбачил часа 2-2,5, наверное. Из этих 2,5 часов я просто прятался от ветра. То есть как-то так. Ладно, спасибо, что смотрели это видео. Подписывайтесь на канал. Если еще не подписаны, ставьте лайк. Пишите комментарии. Все, я буду собираться, да. Поеду домой, все. Всем пока.